спальни в чем проблема? Ну, слишком топорная вот эта вот дверь. Ее можно было бы, по идее, чуть подсуетиться и сделать потолще и спрятать внутрь в целом. И тут вопрос какой. Мы на наших проектах обычно делаем только сверху всю эту рельсу, по которой катается, чтобы снизу как раз таки вот этой порнографии не было. Но это не критично. То бишь это на любителя. Внутри должно было быть она, по идее, в стене. Нет, на проекте у тебя она не внутри. А, да? Она у тебя снаружи на проекте. Собственно. Ну, лучше бы сделать внутри.